Всем добрый день! Сегодня у меня такой урожай из леса. Вот шишечки зеленые сосновые, очень лечебное средство от кашля. Делаем сироп, и он очень помогает. И сильный кашель. Выпил ложечку, сразу облегчение. Мокроты, те, что в бронхах собираются, разреживают они вернее, сироп от шишечек этих, и легче откашливаться, и облегчение наступает. Так что как раз сейчас, вот у нас Украина, то эти шишечки зеленые, полные сока, собрали мы их, вернее, дети были в лесу, собрали, и надо довести их до ума. Вот так они разрезаются, вот уже сколько разрезаны, перед этим помыты. Хвостик убираем, вот он. И они мягенькие, не твердые, вот так, совсем мягкие. Хвостик убрали и разрезали. Соку много дают они, эти шишки. Так что сиропа хватит вам для лечения. Беру я литровую баночку чистую просто. На дно сахар. И шишки нарезанные. Меры особой нету, чтоб там на какой вес и сколько сахара. Засыпаю просто на глаз. Такие липкие они на разрезах. Так, по пару ложек. Вот баночку засыпала. Через пару дней покажу, не забуду. Сироп будет выделяться, и все нормально будет. И лекарство будет готово. Накрываю просто крышкой капроновой. И в темное место, и все. Пусть выделяется сироп. Спасибо, что посмотрели это видео. Приготовьте это лекарство от кашля. Сейчас как раз сезон. Будьте здоровы. И заходите на мой канал, подписывайтесь, смотрите мои видео. И до новых встреч. И всего вам самого доброго.